Добрый день, дорогие друзья. Извините. Извините. С вами Илья. И это субботний стрим. Ну, в принципе, вы же, наверное, много знаете сейчас на канале. Ну, если смотрите этот стрим. Потому что на моем канале будут разные видео. То есть не будет одних рублей. То есть, типа, знаете, есть такие каналы, на которых только один Майнкрафт, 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 Майнкрафт. Есть каналы, которые которых флешки, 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 флешки. А я не люблю такие каналы. Я хочу сделать свой личный канал, то есть такой. С многими роботами, например. Я буду записывать много таких игр. Но больше сейчас из них, точнее, я буду, будет только одна игра, которая будет записывать нечем заниматься. То есть это лишь моя игра. Потому что сейчас, на данное время, у меня на моем ноутбуке, если снимаю с ноутбука, если вы уже догадались, у меня мало свободной памяти. Конечно, я я знаю. Я переустановил Windows, там все такое. Но все равно теперь я понял, что мне память надо беречь. Ну память на телефон. Ну, на, телефон это, извините, на ноутбук. И сейчас ну вот мой канал состоит из разных видов. Ну, то есть я буду. У меня есть рубрика флешки. У меня будет рубрика Pink of the Сайзекс", у меня рубрика Happy Wheels, и у меня рубрика Майнкрафт. Для многих и и еще ВКшные игры. Я сразу говорю, я буду записывать свои видео только на выходных, только на выходных, потому что мой ноутбук не у меня дома, то есть там, где я сейчас живу, а именно там, где ну можно. Сказать на даче, так можно принципе сказать. А езжу я туда только на выходных. На каникулах я тоже не смогу, э, ну, на весенних каникулах я тоже не смогу его, ну, снимать видео, потому что вы же сами понимаете. Возможно 2-3 видео за все каникулы будет, но это вряд. Потому что я уезжаю на отдых и там что все такое. Ну вы меня понимаете, если не дурак, конечно. вообще-то, я думаю, хочу вас спросить, вы хотите, чтобы я продолжал записывать, ну, именно не только, ну, как это правильно выразиться, вы хотите, чтобы я начал записывать такие обычные игры? Ну, я их записывать нико никогда не буду, вообще. Хотите, не хотите, просите, не просите. Извините, вы можете просить, говорить мне, какую флешку можно будет записать. Да, это я могу. Ну скачивать игры... Нет. Если хотите, можете их присылать в мою личку ВКонтакте. И я могу поиграть, там, попробовать. Ну вот. А сейчас я начну начну. Ну, вот, в принципе. Это за конец моего первого стрима. И сейчас лично я ну, буду заканчивать. Кто на моем канале впервые, ставьте лайки, подписывайтесь, зовите друзей. А с вами был Илья. Всем удачи, всем пока.